Я не понимаю, мне тебя ждать или нет, блин, Артур, ты, блин, меня опять начинаешь выводить из себя, я не понимаю. Я еще раз спрашиваю, мне тебя ждать или как? Я не поняла, я чего, одна, что ли, на день рождения к Соне иду? Ты больше мне не писал и не звонил, ясно тебе? Я тебя знать не хочу больше. Да нихуя не случилось, отвали от меня, ясно? Я тебя знать больше не хочу. Проваливай вообще с моей жизни больше. Никогда ко мне больше не приходи, ясно? Я тебя знать не хочу больше, отвали. Пусть мне твоя мама больше никогда в жизни не пишет, ясно вам? Отвали! Тебя знать больше в жизни не хочу, ясно тебе? Да, дорогой мой, нехорошо так, да, я тебя удалила из друзей. Только, сука, я тебя предупреждала, я тебя просила, я тебя умоляла, блядь, говорила. К 18:30 надо, сука, на день рождения. Нет, нахуй, ты думаешь о себе только. Проваливай из моей жизни, я тебя ненавижу! У меня сейчас только одна к тебе просьба. Проваливай из моей жизни. Я тебя знать больше не хочу. Я тебя видеть больше не хочу. Я твою семью знать больше не хочу. Проваливай, все, до свидания, баста, надоело. Почему, сука, ты не ценишь то, о чем я тебя прошу? Почему ты, сука, меня не ценишь, дорогой мой? Вчера умолял, чтобы я тебя не бросала. Да пошел ты знаешь куда, в одно место. Живой без тебя, до свидания. Да, сука, Артур, ты такой умеешь упрекать. Иди, блядь, упрекай свою мамочку, которая, блин, все сделала, чтобы мы с тобой расстались. До свидания. Да потому что ты меня достал уже своими упреками. Отвали от меня. Почему, блядь, я обижаюсь, Артур? Да потому что, сука, я тебе, блин, еще неделю назад говорила, что нас Соня пригласила на день рождения. Ты говорил, да, сука, что в итоге, да? Нихуя! До свидания, всего доброго, ищи другую себе жену, которая будет это все терпеть. До свидания, всего доброго. Я тебя не понимаю, ты собираешься приходить или нет? Ну, заеду домой.